Донбасса Януковичу оказалось мало. Следующая вершина премьерства. В 2002 году Виктор Янукович возглавил Кабмин. Его бывшие соратники вспоминают премьера теплыми словами. Вот что говорит Инна Богословская о своей первой беседе с Януковичем. Есть такое образное выражение «глаза полезли на лоб, потому что я не ожидала от него такого объема знаний» касающихся экономических реформ. Он был очень работоспособен до того, как поставил семью править страной. А вот что говорит о Януковиче Тарас Черновол. Познакомился я с ним выключно по работе. Это был 2003 год. Он тогда был премьер-министром. Причем, можно сказать, хорошим премьер-министром. И Богословская, и Черновол утверждает, что за времен Януковича премьера он лично руководил всем Кабмином, посещал все заседания комитетов, владел всей информацией он нюхач на самом деле. Он умеет ловить информацию отовсюду. Тарас Черновол руководил президентской кампанией Януковича в 2004 году. Говорит, что лучшие политтехнологи старательно строили предвыборную гонку. Через 10 лет Тарас Черновол впервые только украинским сенсациям рассказывает о главной афере той президентской кампании. Все мы помним Ивано-Франковское яйцо, которое скосило с ног рослого кандидата. Национализм – это хвороба. Там була розроблена спецоперація. По всіх даних видно, там мав бути вистріл, чи холостим пострілом, чи якийсь постріл по бронежилету. Він же бронежилетів був Франківський. Нібито замах на життя Віктора Януковича. По всіх деталях це можна розслідувати. І те, що вперше під час таких візитів не просто була заброньована операційна, а була спеціально спеціальна бригада, була привезена з Києва довірена, про яку ніхто не може сказати, звідки вони взялися. Суспільство вже не знало, а вже політики знали, що Юшенко вертається пізвідня з оц... Цим вже спотвореним обличчям і звинуватись у цьому Януковичу. Я розум Франківську мала відбутися імітація замаху на життя Януковича. Як реагувати? Тому що замах не відбувся, бо студент випередив і кинув яйця раніше. А Янукович чекаючи, і охорона його дуже добре чекала. Вони ж ще ніякі яйця, нічого не пролетіло. А я ж з вікна автобуса, прямо ми під'їхали, дивився і бачив, а охоронці у руки тримають. Ну, розумієте, така інсценізація була відверта абсолютно. І він падав, знаючи, що він має впасти після нібито невдавого замаху. Подія, яка відбулася біля навчального закладу. Я її можу трактувати тільки як тероризм. Голосування 2004-го четвертого по бандитськи нагло і на глазах у країни. Проти Януковича вперше встав майдан. Вони вигадували собі якісь історії там з тим майданом, з якими іншими подіями. Самі починали в них вірити. Мені от Саша Янукович розказував, що він спеціально там з охоронцем поїхав на майдан. Хтось почав кричати, що це син Януковича, Його звідти витягнули, ведби там не вбили. Потім дружина розказувала, як їм там пробував їх там якимось струною від гітари задушити на тому майдані. Розумієте, люди починають вигадувати речі, яких насправді не було про самих же ж себе. Инна Богословская утверждает, что и сам Янукович был склонен к фантазиям, которые были похожи скорее на психологические отклонения. Он был человеком, который поражал нас всех. Он иногда начинал говорить вещи, которые иначе как бредом назвать невозможно. То есть э, вот в близких контактах. Э, он вдруг начинал фантазировать. И эта фантазия могла длиться час-полтора. Он рассказывал о том, что он был чемпионом Европы по мотогонкам. Он рассказывал о каких-то невероятных событиях в его жизни. Поверить в это было невозможно, потому что это все не так. Но вот впечатление было, что проснулся большой ребенок и фантазирует, фантазирует, фантазирует. Потом раз, в нем как будто что-то переключалось, и он возвращался к реальности. После поражения Янукович не сдался. Он усердно начал работать на следующие выборы. Черновол утверждает, что он лично выстраивал политические интриги, которые потом развалили оранжевую коалицию. К концу президентства Ющенко страна абсолютно разуверилась в лидерах оранжевой революции. И в 2010-м Виктор Янукович стал президентом Украины. Вот она вершина. Спасибо вам за то, что вы пришли на выборы и отдали свой голос за нового президента, за меня. Не треба казати за меня. Саша Янукович, Курченко и все-все-все. История о том, как батя отдал страну на разграбление своей семье. Из ничего вдруг возникло все. О чем молил Януковича духовный наставник? Мы должны одуматься, соединиться вместе по единую державу нашу. Русскую.